неважно из какого я отряда, и сейчас мы вместе посмеемся над историей в моей жизни. Когда я приехал в этот лагерь, он мне сразу понравился. Одна из многочисленных моих подруг сказала мне по секрету, что мне холодно, будила в ней зверя. Из-за этого я сделал вывод, что каждый, кто объест гречи до потери пульса, превращается в зверя и идет по скользкому пути Никита Чегутер! в своей жизни ела гречу или, ну, не знаю, любит ее. Поднимите руку. Ого! Вот... вот видите, оказывается, джигурды не так уж и мало. Именно поэтому каждый, кухню, кто хоть раз ел, будет или хотел гречу, приближается на шаг к Речь о Аталипсису! Ребят, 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 а теперь, ребят. Один шаг назад. теперь к вам вопрос. Одно... Все смотрели шоу «Райские пельмени»? Да! Помните, в каждом из выпусков есть такой момент, конференция? Да! Теперь я попрошу выбрать одного представителя из каждого отряда. Их должно быть 10. Выбираю не я, выбираю. Админы Четыре глаза, этим все откажусь. Следующая. Что опросит по третьем Почему ты выступила, Влад? Ну, Влад, Влад, он стесняется, вот ты, он же стесняешься, у тебя пориф. Добрый вечер. Мне очень нравится песня «Белая стрига за любви». Как ты, что ты можешь мне на это показать, рассказать? Что-нибудь, пожалуйста, давайте аплодисменты. Я очень хочу... Спасибо. «Белая господа, Любви, очень хорошая песня. Когда я был еще, мне было 7 лет, она была популярна у нас в вот этом в поле, здесь в Орлёвке. И поэтому я хочу сказать, она замечательная. Да я.

вопрос. Насколько много надо есть гречки, чтобы уметь танцевать так, как ты? Это слишком упорно.